Ну что, поехали? Ладно, Алексей, все-таки каждый должен заниматься своим делом. Уступаю место профессионалу. Да, Вероника, тем более нам предстоит долгий путь. Да, сегодня мы познакомимся с интересными природными достопримечательностями, побываем на другой планете, на Уральском Марсе. И, конечно же, увидим локации, дорогие сердцу нашему герою. Поехали? Погнали! А отправились мы в сторону Сухоложского района. Наш герой родом оттуда. Алексей начинал с мопеда, на котором он прокатился, будучи в 4 классе. И вот уже 32 года он неразлучен с мотоциклами. По пути проезжаем Белоярский район. Здесь есть пару интересных мест. Ну что, Алексей, куда мы с вами прибыли? Так, это у нас Гиревский водопад. Прекрасное место. Может, посмотрим поближе? Обязательно. Но на самом деле этот водопад рукотворный. Его сделали люди, чтобы создать дамбу на реке Брусянка. В результате чего там образовался пруд, а с этой стороны образовалось русло реки, которое немножко сгибается. Ну и в результате чего здесь появилось такое прекрасное место, красивое, куда приезжают туристы, чтобы отдохнуть, насладиться звуком воды, ну и подумать о смысле жизни. Летом, когда вода невысокая, можно ходить по камушкам и обследовать все рукава. Вообще у нас на Урале не так уж и много водопадов, поэтому даже небольшие водопады мы все очень любим, ценим и надежно сохраняем. А этот водопад Гилевский уникален тем, что здесь есть 3 русла, и на самом деле в некоторых местах высота вот этого спада воды достигает 5 метров. Ну, конечно же, приходить стоит в разгар половодья, когда самая красивая и впечатляющая картина наблюдается на этом водопаде. Рядом по дамбе проходит дорога на другой берег. Здесь перекинут металлический мост, а вокруг живописный сосновый лес. В целом у нас вся дорога такая. Вообще Алексей не просто мотоциклист, он мотопутешественник. Насколько мне известно, вы на мотоцикле, наверное, объездили всю Россию и даже, говорят, мир. Вот насколько это правда? Побывали в разных местах. В России мы побывали на Байкале 2 раза. Самая дальняя поездка у нас была, это Владивосток, я считаю, по километражу. Вот там доходит до такого, что уже не считаешь километры, считаешь просто дни. А вы один путешествуете? Нет, я почему постоянно говорю «мы», потому что я всегда катаюсь вместе со своей женой. Ну, объехали все, почти все. Она тоже байкер? Нет, она не байкер, она, я бы сказал, она у меня штурман, путеводитель. Она сидит у меня на заднем сиденье и показывает дорогу. Здесь, кстати, они и сыграли первую в Сухом Лагу байкерскую свадьбу. Локация и правда атмосферная. Это место не только любимое нами, но и любимое нашими горожанами, сухоложанами. Называется Дивий камень в честь скалы Дивий камень. Оказывается, буквально недавно узнал, что это не просто какая-то скала, а это древний вулкан, которому уже 350 миллионов лет. А следующую точку наверняка знает каждый житель нашей области. Вот уж точно, туристическая Мекка. Ежегодно Уральский Марс привлекает тысячи исследователей. Есть несколько версий этого происхождения. Одна из версий, моя. В далекие времена здесь приземлялась летающая тарелка. И чтобы инопланетянам было комфортно на нашей Земле, они обустроили тут ландшафт под себя. На самом деле здесь добывали огнеупорную глину для Богдановического завода. Эта глина применялась в парфюмерии, в искусстве, в промышленном секторе делались кирпичи. Карьер занимает площадь около 70 квадратных километров и является самым крупным по величине запасов на Среднем Урале. Марсом это место прозвали не просто так. Окружающий ландшафт словно с другой планеты.
Марсианская пустыня нас впечатлила. Только советуем обязательно брать с собой средства для защиты от насекомых, иначе вернетесь домой вместе с ними. Ну все, спасибо вам большое, Алексей. Все, тут уже мошкара налетела с нами прощаться. Как вам сегодняшнее путешествие? Все было замечательно. Поездили по старым местам, в которых я давно не был. Это было очень здорово, мне понравилось. До скорых встреч! До свидания. Уехал. А ты что стоишь? Пойдем давай, нам еще 200 километров пешком идти.